Как принц Уильям подшутил над супругой в ее день рождения. Герцогиня Кембриджская в день рождения получила множество теплых поздравлений и одну колкую шутку. Кейт Миддлтон накануне отметила 37-летие, и с днем рождения ее высочество поспешили поздравить практически все представители семьи Виндзор, причем не только лично, но и в социальных сетях. Одним из первых опубликовал поздравления в Твиттер герцог Йоркский. Он поделился фотографией Кейт на свадьбе принцессы Евгении и написал: «Желаем герцогине Кембриджской счастливого дня рождения». На официальной страничке королевской семьи в Инстаграм опубликована серия снимков ее высочества. Причем на большей части фотографий герцогиня запечатлена с детьми. С днем рождения ее королевское высочество герцогиня Кембриджская. Герцогиня взяла на себя королевские обязанности в поддержку ее величества как в Британии, так и за рубежом и проводит свое время, поддерживая благотворительные инициативы и организации. Основная цель некоторых из этих организаций – дать детям возможность хорошего старта в жизни. На страничке Clarence House в Instagram была опубликована фотосессия Кейт в компании Уильяма и принца Чарльза, а также в компании герцогини Корнуольской. Желаем герцогине Кембриджской счастливого дня рождения, минус гласит подпись. Самым же оригинальным и спонтанным оказался принц Уильям. В первой половине дня его высочество посетил благотворительную организацию по поддержке воздушной службы скорой помощи Лондона Air Ambulance Charity в качестве патрона. Сотрудники организации вручили принцу поздравительную открытку для Кейт, и, принимая ее, Уильям заявил: «Спасибо, что вы помните. Я вспомнил сегодня утром о дне рождения, так что все в порядке, как предполагается». В честь дня рождения Кейт в апартаментах Кембриджских в Кенсингтонском дворце прошло семейное чаепитие в кругу самых близких родственников. А сейчас давайте посмотрим пару фото герцогини Кембриджской.
Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и пишите комментарии под видео. У нас на канале вы найдете много интересных видео. Впереди еще много интересного.